Зарем, смотрите. Просто покажите своим подружкам, друзьям, кто будет спрашивать насчет скрипа, почему дается скрип. Видите вот эти подступени? Они шире, то есть длиннее. То есть я вам наглядно покажу. Обычно, когда косаур варит, его вот так обваривают. Здесь 4 точки кипения будет. Первая, вторая, третья, четвертая. В нашем случае 2 точки сварки здесь и здесь 2. Вот видите, она не соприкасается, из-за этого металл не гнется. Поэтому здесь скрип уже устранен, по идее. Его не должно быть, в принципе. Если будет, то где-то, значит, сварка отходит. То есть неправильно, если приварен шов. Тогда может быть, но это в вашем случае. В их случае я не знаю, поэтому у них скрипит от того, что у них металл вот так уходит, косаур этот металлический. Потому что когда человек ходит, он давит сюда, из-за этого происходит скрип. В вашем случае, хоть вы так ходите, ничего не будет. Единственное, возможно, скрип здесь будет. Это возможно, потому что здесь он неправильно сварил. Да, еще вот посоветуйте тем, у кого такие вот лестницы, когда балку так идет, чтобы они сюда вот стоевую ставили. Тогда у них скрипа не будет. В вашем случае этого не нужно у вас, так как вот эти длинные. Вот им, чтобы у них скрипа не было, надо сюда стоевую ставить.